Всем привет! Сегодня минус 19 градусов. В общем, решил съездить на рыбалку на мотособаке. Не знаю, заведется или нет. Минус 19. В общем, как будет, буду снимать. Приятного просмотра. Так, еще норм. Ого, между прочим, тяжело дергать. Все, поигреется пока. Ну вот, прибыли. Куропатки взлетели, между прочим, 3 штуки их было. 3 видел, а может еще больше было. Вот здесь прям сидели. Ну что, ребят, я уже на месте прибыл. Обычно я еще по реке вон туда поднимаюсь. Но боюсь, что, во-первых, там наледь. И во-вторых, я лучше пойду пешком и согреюсь. В дальний путь, вот скажем, от села, буквально там 2 километра, 1,5 я проехал на нем. И спина, во-первых, остыла, и спереди тоже остывает. Так что ветрозащиту, как ни крути, надо сделать. Я это с первого дня, как я купил, с первой поездки, я понял, что здесь ветрозащита нужна. Ну и не помешает стекло. Это надо доработать, доделать. Вот.
Сейчас пойду пешком, заодно согреюсь. Но обратный путь тоже по реке буду идти. С рыбалкой тоже буду греться. А мотособаку здесь оставлю. Так, наверное, снежок, наверное, и еще прикрою санями. В общем, здесь оставляю. Сейчас в светофоре я видел, ребят, не знаю, вот я не купил, там ширина, наверное, подлиннее ящик 200, ну, около 300 рублей. Повыше и покрепче ящик там продают в светофоре. Багажный отдел здесь хороший. Ну, надо что-нибудь придумать, чтобы побольше было по высоте. Так, здесь что у нас? Вот это все дело дергаем. Это тудым, это сюдым. А это вот так вот. Видели? Фокус-мокус я вам покажу, ребят. Фокус-мокус покажу. И все это дело вот так сделаем. Закрываем. Все. Снег не попадает никуда. Как удобно. Буран едет. Или снегоход. Буран. Вітаю! Куча на модачі! Куча на модачі! Ему красиво. Короче, я пошел пешком. Тут у нас снегоход Буран. Это собака прогоряет наледь. Або! Або катаны, значит, нека набыл. Подай мона. И тати косогорджик я. Тани вели микас. Наледи стани вели. Вот. Вот здесь я буксовал прошлый раз. Вот следы до сих пор еще они есть. Сейчас, наверное, он хочет этот. Сейчас на буране он проедет тут. Вроде нету наледина. То и бойся, чтобы не попасть вот этот. Лица показывать не стану. Да, хорош. Нормально. Наледи нету. Я пешком пройду. Потому что, ребят, чтобы не остыть ради этого. Да, вроде ништяк. Вообще замерзла река. Вообще наледи нету. Сейчас морозы были. Ну все. Идем. Между прочим, на Буране Альпина до сих пор у него. Сейчас они добирались. Я поговорил. О, здесь наледь, ребят. Вот вам и... Вот. Так что можно и застрять. Так, вот я вот здесь лучше пройду по своим следам. И тут тоже налей. Везде налей. Сейчас рукавицы одену. Холодно. Везде налей, ребят. Опять. Что-то он еще выше поехал. Ну, одним словом, сейчас я поговорю. Они добирались до избы своей. Между прочим, он у меня в напарниках на охоте был раньше тоже. И
Вместе одна изба была. Две семьи мы рыбачили, охотились. Ну, потом я перешел на другую речку и начал уже на другом месте охотиться один. Ну вот, они начинали добираться до своей избы на снегоходе тайга и на этом коротыше. В общем, говорит, мы ни хрена полдороги не доехали. Снег не держит. Мой, говорит, вообще не едет. Ремень жёг. И за тайгой, говорит, еду. Тайга узкая. Тоже застреваю. Ну, в общем, не доехали они. Вот. И сейчас вот на реке тоже где-то налили, где-то хорошо. Фу. Да, хорошо, что я пешком пошел. Не хочу я этот налей. Застрянешь. Неприятная картина. Ладно. Немножко осталось уже тут. Ребят, рассказываю. Установил палатку. Все, а тут налей, ребят. Прям по колено вот. О. Там начинал там. Думаю, туда установлю палатку. Там вообще по колено, честное слово. Здесь потом я нашел площадку, где я раньше рыбачил. Тут все замерзло. Выше меня буранист. Вон там сидит палатка тоже. Ну, одним словом, попробуем, посидим. Вот так все это первоначально выглядит. Мне надо установить все удочки, обогрев палаткой. Все это дело сейчас этим займусь. Так, все, ребят. Вот чуть-чуть за кадром у меня получилось. Вот так удочку поставил, сразу поклевка. Моментально. И поймал вот такого ельца. Между прочим, хороший елец попался. Не знаю, как он снимает. Вот. Обогрев сегодня у меня пока данный момент свеча. Свечка одна вам поклевка. Есть мелкие. Первый крупный был, а вот этот уже никуда не годится. Есть. Ох, ты смотри, сегодня какой. Это уже крупный. Хороший. Между прочим, за кадром вот еще одного поймал. Это третья рыба сегодня. Пока данный момент. Этот покрупнее. Есть. Опа. Плотва. Или что это? Точно плотва, ребят. Первая плотвичка сегодня. Берем. Сразу поменяю вот это все. Так хитро как-то. Ага, есть. Опа. Сегодня что-то все крупные идут, ребят. Проглотил, между прочим. Тоже хороший. Есть. Пока возился с второй удочкой, хочу убрать его. Вот, пожалуйста. Сегодня только на эту мормышку попадает. А желтый не работает. Желтую поменяю. Да, в общем, с одной удочкой даже очень хорошо ловить. Вполне хватает. Есть. Вот такие на живца пойдут. Он самый такой средненький. Мелкие не беру, только вот таких, которые пойдут на жерлицы, и можно кого пожарить. Живца можно там заморозить, морозилка, и на щуку поставить.
клюет. Есть. Ага. Тоже хороший. Самое то. Самое то, ребят. Моментально. Ух ты. Ох, ушла рыба. Чувствовал я его. Здесь поклевка, ребят. И тут поклевка. Вот это белую мормышку поставил. И сейчас уже один подходил. Здесь клюет, но, блин, самые хитрые, наверное, тут лунги. И там поклевка вон. Обе удочки он клюет. Есть. Опа. Есть контакт, ребята. Белая мормышка сегодня работает. Белая. Желтая не сработала она. Есть. Опа. Хороший. Самое то. Самое то, ребят. На больше не рассчитываем. Это тоже рыба. О, есть. Опс. Хороший. Ну что, ребят, рыбалка пока удачная. Где-то с десяток рыбы уже я поймал. Обогрел у меня сегодня вот такая свеча. И я до сих пор еще в палатке сижу без перчаток. Он опять поклевка. Ну и хрен с ним, пускай клюет. В общем, сижу без перчаток. Для комфорта можно еще горелку. Горелка вообще с горелкой. Такого пара не будет. Конечно, мороз одолевает. Так как, ребят, на улице, как ни крути, 20 градусов на улице. И эти стены в палатке, конечно же, не помогают, не держит. Ну, пропускает холод. Но в палатке лучше, чем просто на улице сидеть. Так, ну на жареху я уже набрал. Сейчас уже так потихоньку поймаем. Нет, так нет. Но еще буду сидеть, конечно же. Опа. Ты смотри. Опа. Видели как? На белую. Крупняк. Но это я не скажу, что самый максимально крупный. У нас ельцы на 1,5 раза больше бывает. И на 2 раза потолще даже. Такие вот экземплярчики. Но это к весне в основном пойдут. Это уже будем ловить их на обычную летнюю удочку. Ну, приятно. Сегодня удачная рыбалка, ребят. Это уже кое-что есть. Сразу же. Даже не видно поклевки. Он просто всасывает мормышку. Просто всасывает и не видно поклевки. Не дергает именно за кончик или что. Он просто глотает наживку с мормышкой. Сразу вот 2 рыбины поймал. Тоже буду брать. На живца пойдет. Вот она, ребят. Сегодня белая мормышка как играет. Как ловит. Желтая вообще тишина. На том же месте, между прочим, стояла она.
Так что выбирайте мормышки. Всяко разные с собой. Возите, носите. Просто не знаешь, на какую будет ловиться. Лучше почаще менять. Лучше почаще менять. Для удобства надо какой-то столик, чтобы на столе удочки. Не надо, чтобы нагибаться. Просто вот ты сидишь удобно, вот на коленях руки. Вот такую конструкцию надо сделать. Взял, вытащил, взял и вытащил. А так вот надо нагибаться. Не очень так удобно, когда сильно одет. Надо что-то придумать, какой-то станок. Тянет и тянет. О, блин. Хорошая, между прочим, была. Вообще так тихонечко так тянет, тянет. Я увидел. Без рывка, без ничего. Есть. Ой, смотри, какой маленький. Ужас. Точно она. Крупные отошли, мелочь подошла. На обе удочки снова клюет. Так осторожно, смотрите. Есть. Опа. Крупный. Прям леска так натянулась. Прям тяжело было поднимать. Леска тонкая. Того и бойся, чтобы не порвалась. Не знаю, как подчекать. Просто не знаю. И там тоже подошел. Есть. О, хороший. Сразу подошел и взял. Понятно, наша рыба, блин. А этот хрен пойми. Есть. О, блин. В принципе, нормально так. Почувствовал я его. Я думал, совсем мелкий. Или вывернулся так, что показалась крупная рыба. Ох ты! Ого! Плотва. Плотвичка, ребят. О, на живца самое то. По размеру. Вот прям идеал. Прям идеал. Есть. О, хороший. Здесь хороший. Белая мормышка хорошо работает сегодня. Здесь непонятно, что он не берет. Там снова. Ух ты, ребят. Ох! Щик был, ребят. Так хорошо шел, так медленно, спокойно. Это щик был. О, не хариус, а щик. Ушла рыба, ребят. Посмотрел, сфотографировал меня. Щик — это нормальное явление. На рыбалке, вот скажем, к весне они активнее. И за рыбалку там 1 штуку, 2 штуки возможно поймать. Не скажу, что он крупный был. Нормальный размер, но не наша рыба. Зачастую вот такие щик, зачастую он с глистами. В основном, наверное, 95% рыба с глистами постоянно. Так что имейте в виду. Покупал в магазине, щик привозят с Печоры рыбу. Свежемороженая вот рыба. Постоянно с глистами. Сколько не брал.
А рыба в основном, конечно же, глисты. У хариусов тоже есть. У всех глисты. У животных, у зверей, у птиц, у рыб, у человека. Пальцы замерзают. Ну, как сказать, все равно комфортно тут. У меня есть подписчики, мне давно уже подарили монастырская горелка или что называется вот это, на бензине, который работает. Бензин покупал, чистый бензин для зажигалок. Но вот этим не пользуюсь. Хотя вещь хорошая, говорят. Он греет хорошо. Скажем, начал мерзнуть там, в перчатке его закинул, подержал в руках, ты просто растает вот это все. Ну, у меня одубели уже пальцы. Просто вот начинают замерзать. Но удачная сегодня рыбалка, ребят, вообще огонь. В конце фильма посчитаем, сколько рыбы поймаем сегодня. Загадывайте сразу. Перед тем, как я буду считать, вы уже загадайте. От 1 до, хотя бы до 40 примерно, вот так. Загадайте. Если выше 40 будет, это тоже считается, вы уже, как сказать, кто до 40, скажем, 39 загадает, или же, ну нет, скажем, 40 загадает, а там окажется, что уже 42 рыба, это тоже победитель, считай. Клюет непрерывно, просто клюет и клюет. Ну, сегодня рыба не мелкая. Хорошие экземплярчики. На жареху я, во-первых, набрал уже. Остальные я на живца возьму. Буду замораживать. Вот. Сейчас еще без съемки посижу, порыбачу. А там уже чуть позже включусь. Может, еще поснимаю рыбалку. А может, только уже оконцовку всего этой рыбалки. Вот. Солнце выглянуло. Сегодня 19, 20 градусов. И не знаю, какое давление, но вот рыба сегодня более активнее, крупные рыбы были. Что влияет, не знаю. Я обычно стараюсь выходить, когда тепло, когда пурга. Вот такие дни вот раньше хорошо ловилась. А сегодня вот мороз. Вот смотрите, как что творится в палатке и на улице. Сейчас, наверное, 19, может 18 уже на солнце. А с утра было 20 и в некоторых местах даже до 25. Клюет сегодня. Странно. Все надо отмечать, замечать, там для себя вот выводы делать, когда лучше клюет, какое давление, какая температура, какой ветер. Это надо знать тоже. Повадка рыбы. Клюет вон. Ладно, сейчас я еще порыбачу. Ну что, ребят, у меня терпение, наверное, заканчивается. Надоедает уже. Больше 2 часов, наверное, просидел. Не знаю, сколько времени сейчас. Так, 10:37. 10:37. Примерно 8 часов я выехал. 8. 10:37. Ну да, 2 часа. 2 часа рыбалки. 2 часа рыбалки. Сейчас рыба, после того, как последнюю рыбу поймал, поговорил еще с вами. Наверное, где-то 3 рыбы я поймал с этого момента. И пару штук у меня сорвалось. Один крупный был, очень крупный, на эту удочку. Я даже не видел, начал идти и сорвался. Но, наверное, тоже какой-то или щиг, или же хариус. Ну, что-то крупное, не елец был. Потом мелочь. Поймал, отпусти. Вот опять. Клюет так. Неактивно. Неактивно, вот так вот. Очень много холостых поклевок. Просто дофига.
Да и я такой рыбак, что мне просто надоедает. Короче, ребят, я закончил рыбалку. Просто надоело. Рыба клюет. Можно сидеть, получить удовольствие. Хоть целый день рыбачь. Время от времени рыба берет и хорошо. Но я свое сегодня поймал. В основном сегодня работала белая мормышка. Белая мормышка. На улице, как и говорил, 20 градусов. Сейчас солнце вышло. Рыба брала просто идеально. Прикормка у меня здесь перемешку. Вот это большие куски, это какое-то печенье молочное. Так что имейте в виду, можете накрошить печенье любое со вкусом молока, топленого молока. Кофе там есть печенье. Здесь топленое молоко, какое-то печенье. Вот просто идеально. Он на это запах топленого молока, рыба хорошо идет. Сухая манка там еще и какая-то универсальная в магазине, ну, прикормка там самая дешевая, что-то я брал. Одним словом, вот такая прикормка. Удочка, как и говорил, на белую мормушку сегодня брала рыба. Кормушку я уже показывал. Из-под анализа в аптеке продают. Очень идеальный, хороший вариант. 2 лунки. Течение вот так идет. Вот эта лунка прям по течению, а это уже в стороне. И все равно рыба там хорошо брала. Вот. Ну и давайте еще по традиции посчитаем, сколько рыб я сегодня поймал. Сколько рыб. Давайте загадайте от 1 до 40. Посмотрим. Я тоже загадаю. Навскидку я загадаю 28 штук. 28. Посмотрим, сколько рыбы там. Все без обмана. Все показываю. Да, и между прочим, я сегодня грелся вот такой свечой. Пол свечи у меня ушло. Ну, тут, короче, канавка получилась вот тут. И вся вот эта воск весь потек тут в сторону. Давайте посчитаем рыб сколько тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Блин, но не было такого еще, чтобы я угадал. 26 штук. На 2 рыбы я ошибся. Но я думал, здесь больше 30 даже. Но, надеюсь, у кого-то совпадение получилось. 26 штук 28 загадал, а здесь 26 штук, ребят. Все, сейчас я собираюсь и пойдем к мотособаке. Там уже газку. Сейчас я позвоню к знакомому другу, который приехал на Буране, там, что он, как у него дела. Поспрашиваю. А я собираюсь и домой. Хватит на сегодня. Вполне достаточно. Смотрите, какая куча. Хорошие экземплярчики. Вот такие. Вот такие на живца пойдут. Вот. Мелочь. А вот такие пожарю. С удовольствием я эту рыбу съем. Очень вкусная рыба, елец. На улице, ребята, очень холодный ветер сейчас вышел, между прочим. Южный ветер. И, как сказать, с этим морозным воздухом он вообще очень холодный стал. Здесь тоже следы куропаток я вижу, вон там. И зайчишка пробежал. Знакомый, видать, поехал выше. Да. Я позвонил сейчас, он сказал, что здесь несколько штук поймал. И я, говорит, выше поднялся, и там покрупнее рыба ловится.
Штук 10, говорит, поймал. Более крупных. А здесь, ну, десяток тоже поймал, но здесь поменьше клюет. Вообще налеги, море. Просто море. Я говорю, ты осторожно, там наледь. Не знаю, говорит, как я буду разворачиваться. Выедет, надеюсь. А я пойду. Встретимся уже возле мотособаки. По своим следам пойду вот тут. Так, ребят, я уже дошел. Опа. Сейчас будем запускать двигатель. Холодно, холодно, но ничего. Бля, все время забываю, как лучше заводить. Руки замерзли, капец. Просто руки замерзли. Очень сильно. Вот здесь ручки не хватает. Ручка нужна здесь, чтобы развернуть. Между прочим, вот тут маслонки стоят, чтобы подшипники смазывать. Вот одна, и сегодня только заметил на другой стороне. Где он? А, вот она. Где? Это удобно. Ой, крышка колпачок. Чтоб смазывать. 205-й подшипник, наверное, вот тут стоит. Но в остальном, в принципе, лед отбил там. В прошлый раз, когда буксовал, тогда очень много было. Вот. Да и добавлять больше ничего не стану. Видели все, как происходило, сколько рыб поймал. Ждите новые походы, рыбалку, и все как будет, буду снимать. А для новых подписчиков отдельно передаю привет и подписывайтесь, смотрите. Здесь есть еще и старые фильмы, очень много, про охоту и рыбалку. Всем вообще в дальнейшем приятного просмотра. Ну и все на сегодня, пока. Я поеду домой сейчас. Все, давай, спасибо, река, что рыбу нам даешь.